Сегодня море штормит. Даже слышно было мне с вернисажа. Пойдемте посмотрим, как оно штормит. Ветер такой, что весь песок в глаза с пляжа собрал. Вот такую клумбочку на набережной высаживают всегда. Пишут цветочками название месяца. Сейчас сидят. Только это не цветочки, это просто какая-то травочка. Тоже красиво. Раньше цветочками писали. Море волнуется. Штормовое предупреждение, если честно. Вот там волнуется море. А люди все равно купаются. Сейчас зайдем посмотрим. Цветут какие-то цветы. Так интересно. Я думала, это орешки. А это цветочки. Они стоят шариками, неподвижно. А тут ветер как ураган. Брюки, видите, как сдувает? Какой ветер. Ветер какие барханчики надул.